Наша волонтерская организация «Украинцы разум» уже на первый рік ездит по таким дорогам, вводит гуманитарную помощь прямо на блокпосты. Мы не отдаем ее в штабах, мы не отдаем кому-либо, где-то так, а то. Мы примем средства обстрелами ночью, по таким дорогам, на бронированной машине в бронежилетах, в касках, прицелами ездим и передаем именно нашим бойцам прямо друг в руки. Зашел да, у нас. Да? да. Леворец, Я налево сейчас пойду, да, да, да но я же не здесь пойду. Я ж не в этом. Это украинская земля, тому Это, на нашего... вот наша земля. Да. И украинцы разом, тогда будет перемога на нами. На нашей борьбе правда, а правда всегда перемагає. Далее будет.